Ну а вот в 2010 году вы были в Туркменистане. Там была создана новая международная ассоциация Халтикинского коннозаводства, да, которую возглавил президент страны Бердымухамедов, а вы были избраны вице-президентом. Какие у вас были полномочия? Я назначил, я даже не член этой ассоциации не вступал, не писал, ничего не делал. Я просто получил я эти помощи зеленые. А дальше вот сам меня вице-президентом. Но один только год, а дальше потом я уже не ездил. Лично встречалась с президентом Бердымухамедовым. И это было показано по туркменскому телевидению. Что-нибудь говорили о проблемах? Знает ли он о них? Помогла ли эта встреча халтикинцам в Туркменистане? Нет. Не помогла. Ну, во-первых, встреча была очень короткая. Встреча была очень короткая. Я, в общем-то, так сказать, телеграфным образом все это донесла до него, устно, как говорится. А то те проблемы, которые есть в породе. Вот он мне никаких вопросов не задавал, просто я рассказал все, сделал, наша встреча кончилась. Вот. И все. То есть о халтикинской породе эта встреча никакой пользы не принесла? Ну, пока мы не ощутили ничего такого. А после этого, так сказать, я уже практически один год после этого, что ли, мы еще были. Ну. Я приезжала, потом там уже приезжал. Все уже. Вот. А пригласили, очевидно, пригласили меня, когда после большого перерыва, не знаю почему. Но вдруг уже сюда что это завод, что-то у него и вот эти вот ассоциации разные, которые городов нищет, которые ничего не делают и ничего не работают. Вот и все. И когда набрали здесь материалы, биоматериалы и вопросы крови, за которые в основном не заплачено, а то, что заплатили, проверили, там оказалось очень много подставок, подделок и так далее. Вот и все. Когда об этом я сообщила, видимо, поэтому прекратили, вот не надо поговорить. Зачем? Сейчас вот первый раз, это вот сейчас вообще такое, я сказала. Вот сейчас вот буквально чуть-чуть разминулись с этой командой туркменской. Школьников, которые впервые, наконец, за столько лет выехали на чемпионат мира Средиземного региона. Но они там, в общем, больше чаще снимались. Они были в хвосте, там, разных соревнований. Когда выезжали-то? Вот. Ну, я была там 20-го. Вот. 20 июня? По 30 июня. 20 по 30 июня. А где это было-то? Они там были, они должны были... Это было, где было? В Казахстане было. А чемпионат был, да? Чемпионат был в Казахстане, а там были соревнования. Чемпионат мира, он так называется, чемпионат мира стран Азиатского региона по конкуру. По конкуру. И какое место занял Туркменистан? Первый? Да никакой не занял. Понятно. Ну а если возвращаться к племенной работе, вот этот президент, он знает, что лаборатория не прошла компаризинг-тест? Туркменская лаборатория. Я ему говорила о том, что надо эту лабораторию узаконить. Она так и не была узаконена. Потом повесили замок на нее и перестали вообще что-либо делать. Там вот, чуть не посадили этого Мурада Сулейман, бедный уволился, куда-то исчез. И все. Он знает, что у него племенной учет запущен? Я писала
И дважды посылала туда письма, через что посылал. Мне сказали, что отдали в администрацию президента. Татьяна, а помнишь, вот в Москве скачку выиграла лошадь-то, это как его, из Туркменистана? Она потом оказалось, что у нее не прошла допинг-контроль там. Одну лошадь сняли за то, что она совершила против, помеху создала подсказ. Ее лишили. Так. А вторая там, естественно, не было, но они после этого, до этого они были не тестированы. Вот. Ну и думали, как допустить, не допустить, чего такое. Потом, значит, новый директор наш, он председатель этой комиссии, люди приехали, ну ладно, но с условием, что потом они дадут возможность взять кровь у этих лошадей. Вот. Так вот, они, значит, пытались не дать мне взять кровь. А кто этим занимался? Приехал этот самый, как его, Сеид был тогда, и Кирилл, по-моему. Они оба слиняли и не дали нет. Если вы не дадите возможность взять кровь. Мы чисто были там, мы кровь взяли. Ага. И по показаниям этой крови была отведена эта Майя. Все. А, Майя была отведена. Это с президентской конюшни. Да. А то, что там допинг-контроль... Там же ведь допинг-контроль, статья вышла, что победа на игле не стоит моих страданий. Ты помнишь, была статья? Потому что под допингом выиграл этот жеребец. Ильмурада Агамурадова на год дисквалифицировали в Москве, а он в Ашхабаде получил еще приз автомобиля от президента. Ну, это что-то, потому что это делать не так. Ну а вот твое личное мнение, сейчас какое состояние племенного учета в Туркменистане? Там племенного учета нет. И никому он там не нужен. Вот и все. А вот эти вот, то, что у них резко улучшились показатели резвости, ты думаешь, это результат селекционной работы или результат метизации? Если до 38, это очень резко. Но теперь уже насколько все говорят, там лошадь не проверена, она справленная скачет. Правильно. Ага. Вот. Меня сейчас по турнире спрашивают, чем я так, я не знаю. Я не знаю. Ну а Что вот там делают? У них там, когда ты приезжала, тебе же книги дарили, до этого выпускал президент. По коневодству он каждый год пишет. Что ты можешь сказать о содержании этих книг? Я этих книг не видела, во-первых. Мне их никто не дарил. Я этих книг не видела. Ну и что там в этих книгах написано, на туркменском языке тоже сказать не могу. Фотографии там не подписаны нигде, ничего. Так что сказать. А вот то, что Бердымухамедов, когда возглавлял ассоциацию, вот когда вы говорили, он обещал помочь там зарубежным, кто-нибудь за рубежом ощутил эту помощь, скажем, в России, в Германии? Это сделано пустого ассоциация, которая ничего не работает. Только галочку, что включает каждый год. На этой там заседании читает обращение президента к ассоциации, членов ассоциации. Ассоциация президент, и больше никто. Кто что делает? Сейчас он ничего не делает. Деньги тратят огромные сейчас проведение вот этого мероприятия. Формы стоят тех людей, которые значит, ему дело себе не нужно. Они приезжают просто давно побывать там. Лошадей там не показывают. Они смотрят на ипподроме, то, что прибор что там стоит, что. Лошадей тут не показывают никому ничего. Понимаете, Катя? Что это все галочка для... Я не знаю чего. В общем, пиар-программа. А как ты считаешь, вот, ну вот Ахалтекенис-то все равно же, ведь у него должна быть где-то вот родина. Как можно ему помочь-то сейчас? Ну, у него это, если есть такая порода древняя, ну, у него же какая-то родина должна быть, происхождение. А там сейчас такие проблемы. Как ты думаешь, можно ему как-то помочь? Можно помочь. Ну, кто? Коневоды. Вот мы, например. Как можно ему помочь? Что нужно сделать для этого? Ну, что нужно для этого сделать? Наверное, нужно общественность поднимать на это дело. Ну, а как общественность? Какую общественность?
Ну, и мировой общественность, которая заинтересована в том, чтобы эта порода жила, развивалась, не пропадала. Ведь не обязательно сдать на мясо лошадей. А вот если взять их и перекроить, это значит уничтожить генофонд, значит уничтожить породу. Правильно. То же самое, что и сдать на мясо. Это почти то же самое. Это новая такая форма уничтожения. Вот сейчас после этих соревнований, где они, пардон, обосрались, теперь, наверное, купят пирожки, да, нонорских, спецфайских, каких там еще лошадей, и будут пытаться прыгать на них. Ага. Но дело-то все в том, часто разговаривала с этой, ну, мы разговаривали, там же и с ними занимается этим конным спортом, это Катарина Ярков. Вот. Я не знаю, какая она спортсменка сама по себе, как она тренер, представления не имею, что она может дать. Но когда в стране нет сети конно-спортивных школ, клубов, вот этих изначально фундамент этого, откуда возьмется, что сейчас этих, понимаешь, уже возрастных посадили на лошадей, так прыгать будут. Чему их можно научить? Да ничему. Но у них джигитовка там, все, это что, не помогает? Так джигитовка это другая совсем, это совсем другое дело, не имеющее никакого отношения к классическому конному спорту. Это цирк. Это не Правильно, конный спорт. правильно.